Если бы ты знал, как мне жаль, если бы ты знал, как болит, если бы ты видел мою печаль в лицо, ты бы узнал, что она говорит. Да не важно, что ты сказал, ведь не важно, что, а как. Я тебя услышала. Да и ты далеко не дурак. Снова стою одна, снова курю, мама, снова. А вокруг тишина, взятая за основу. «Как она?» — спросил мужчина у Бога. Бог рассмеялся. «Блин, какой печальный момент! Вот как тут не спросить, где стакан?» «У меня не спрашивай. Ты же не веришь в Бога. И у тебя в жизни все хорошо, а остальное не важно. Я не был бы Богом, если бы не творил случайности. Она молится». А вокруг тишина, взятая за основу. Стою одна, снова курю, мама, снова. А вокруг тишина, взятая за основу.